Я не собираюсь сегодня не сниматься, не продаваться как один из главных идеологов одного из кандидатов тронул. Я просто посмеялся. Могу назвать его фамилию. Это Сергей Иванович Сухамлин, что Савенко, мудрый Савенко. Написал, что технология у него не меняется. Продавая себя, он еще и продает свое. Я могу заявить, здесь, что Савенко не продается, и многие из вас это знают. Мы идем до конца и увидим уровень поддержки сегодня чисто как гражданина Совенко, независимо от какой-то партии. Вы знаете, что я возглавлял Батьковщину, но так случилось, что боязнь к здоровой конкуренции меня ушли. Хотя сегодня 90% простых членов Батьковщины, мы общаемся друг с другом и, насколько я знаю их настроение они сегодня готовы поддержать меня а не единого кандидата который назначился